Добрый день, уважаемые участники. Реабилитация населения – это не только денежные и материальные пособия. Качество жизни определяется более широкими понятиями. Необходима комплексная социально-экономическая реабилитация. Если для части населения, это в первую очередь для пенсионеров, для больных и инвалидов, необходима социальная защита в виде пособий, доплат, реабилитации в медицинских учреждениях, то для большей части населения нужна экономическая составляющая реабилитации. Это возможность открытия своего бизнеса или трудоустройства с достойной заработной платой. Для трудоспособного населения в большей степени нужна не рыба, а удочка. Что касается социальной реабилитации, то в своем ответе на депутатский запрос премьер-министр Мамин пишет, что осуществлению каждого мероприятия по социальной защите должна предшествовать квалифицированная экспертная оценка полученных доз обучения. И с этой целью разработан государственный медицинский регистр. Но, к сожалению, денежных средств для работы, для реализации этого медицинского регистра выделяется недостаточно. Я хотел бы поддержать своих предыдущих коллег в части того, что Национальный институт радиационной медицины, научно-исследовательский институт радиационной медицины, он потерял статус республиканского уровня. Мы предлагаем расширить данный институт с соответствующим бюджетом и придать ему статус республиканского НИИ по следующим причинам. Первое. Необходимо качественно и быстро осуществить работу государственного медицинского регистра. Второе. Помимо ядерных испытаний на Семипалатинском ядерном полигоне, на территории республики и в том числе в ВКО находятся другие площадки по работе с компонентами атомной энергетики, а значит с рисками повышенной радиационной опасности. В частности, это места захоронения радиоактивных отходов Кульпинского металлургического завода, мышьяка, содержащие отходы АО «Косцы», поэтому имеет смысл включить такие территории в план работы государственного медицинского регистра. Казахстан занимает первое место по запасам урановых руд. Требуется соответствующее исследование влияния или его отсутствия на жизнь людей в местах их добычи. Уран добывают у нас на территории всего Казахстана. Запуск ракет с космодрома Байконур, запуск ракет на военном полигоне Саршаган требуется исследование влияния или его отсутствия ракетного топлива и обломков ракет, побывавших в стратосфере. Пятое. Влияние или отсутствие действия этого полигона Лопнор, расположенного в ближайшем районе Суар, КНР. Республиканский статус данного НИИ позволит активно сотрудничать с Российской Федерацией, которая владеет соответствующими архивными данными. Это нужно как в научных целях, так и в доказательных целях для отдельных граждан при прохождении госрегистра. В настоящее время атомная энергетика используется по всему миру. Но только у нас в Казахстане международное сообщество может провести исследования на влияние второго, третьего и последующих поколений действий радиационного воздействия. В этом плане научно-исследовательский институт мог бы получать гранты или проводить совместную научную работу именно в этом направлении. Для многих международных, для других государств это было бы интересно. Касательно социальной реабилитации, подробно мои предыдущие коллеги выступили. Я просто хотел бы обратить внимание, что первая редакция данного закона, принятого в первые годы нашей независимости и, соответственно, в сложных экономических условиях, имеет больше пунктов о льготах и привилегиях, чем существующая нынешняя редакция, когда мы состоялись как государство и имеем прочный экономический фундамент. Достаточно изучить опыт других стран, где проводились испытательные ядерные взрывы или были аварийные ситуации. Это в Америке, в Японии, в России, в Беларуси, связанные с Чернобылем и так далее. В том же Алтайском крае России граждане, переехавшие с территории СИАР, в отличие от нас, имеют больше льгот отдельно по федеральному уровню и отдельно по краевому уровню.
Экономическая реабилитация. За прошедшие годы, помимо ликвидации областного центра, в нашем регионе были закрыты Абранинский район, Жаносемейский, Новошубинский, Тарбагатайский, Маркокольский, Катон-Карагайский, Самарский, Таврический, Шарский район. Это повлекло за собой уменьшение населения в сельских населенных пунктах, появлению депрессивных сел, сокращению сельскохозяйственной продукции и, соответственно, закрытие предприятий по переработке сельхозпродукции в городе Семей. Наш город это ориентировался всегда как город легкой промышленности. Необходимо пересмотреть административно-территориальное устройство региона с восстановлением, в первую очередь, приграничных районов и других районов, о чем говорили мои предыдущие коллеги. Город Семей – единственный город в республике, в территориальном подчинении которого находится 2 поселка городского типа, 12 сельских округов и свыше 30 сел. При этом самый отдаленный сельский округ, который в административном подчинении города Семей, расположен на расстоянии 300 километров. Нужен местный институт развития по типу социально-предпринимательской корпорации, который мог бы поддержать бизнес-инициативы города Семей, прилегающих к сельских населенных пунктах. В развитии региона могла бы активно принять участие Российская Федерация как правопреемник Советского Союза, в бытность которого проводились ядерные испытания. Например, созданием совместного инвестиционного фонда для реализации проектов и бизнес-инициатив Семипалатинского региона. Такая практика имеется в Японии, где Соединенные Штаты работают по такому пути. Почему во многих областных центрах для создания производства открыты специальные экономические зоны? У нас в городе Семей имеется только индустриальная зона. Но разница в предоставлении льгот для бизнеса между этими зонами существенная. Также имеет смысл открытие самостоятельных филиалов и представительств отечественных институтов развития, таких как Аграрно-кредитная корпорация, акционерное общество Казагрофинанс, Фонд поддержки сельского хозяйства и так далее. То есть эти предприятия тогда бы способствовали развитию бизнеса. Отсутствие тепловых мощностей тормозит жилищное строительство. Об этом мои предыдущие коллеги, докладчики, говорили, что для строительства социально значимых объектов, школ, больниц, театров, а также для жилищного строительства нужны дополнительные источники теплоснабжения. Таким образом, считаю целесообразным инициировать заседание правительства по проблемным вопросам региона, созданием правительственной комиссии по реализации положений резолюции Генеральной Ассамблеи ООН, с включением в ее состав представителей местных органов самоуправления и гражданского общества. Следствием работы данной комиссии могла бы быть разработка соответствующей программы, образование инвестиционного фонда, внесение предложений по административно-территориальной реформе, разработка предложений по созданию специальной экономической зоны и других предложений, которые были озвучены сегодня на конференции. Благодарю за внимание.